Ну что, друзья, я получила сегодня вот такую красоту. Это шарики для бассейна. Но насмотрелась очень много видео. Девчонки прокалывают шарики насквозь с двух сторон и делают на шторы, на елку бусы. Я взяла вот такую ленту. Я этой ленточкой связываю букетики, либо это для шариков, и иголку. Иголка-цыганка. Вот такая иголка. И очень хорошо получается вот такой шарик. Продеваешь на ленту и все. Сейчас я сделаю быстро и бусы, и елочные украшения. Продолжаю делать обзоры на свои покупки к новогодним и рождественским праздникам. Итак, друзья, сегодня у меня часть товаров я забрала с Озона и часть приобрела в магазине. Итак, начну я обзор сегодня вот с этого покрывала. Мне еще должно прийти покрывало на кресло, потому что я в бело-красном цвете все буду оформлять. И покупала вот такое покрывало. Сейчас я открою и покажу вам. Очень понравилось. Ну вот в разные дни придет еще на кресло, одно поменьше размером. А это я заказывала на диван. Еще новогодние подушки, наволочки с орнаментом Нового года, различных героев новогодних. Я думаю, будет очень смотреться красиво и по-настоящему празднично. Очень довольна, очень. Это вот изнанка, тоже белоснежная такая. Сейчас сфокусирую. Да, вот изнанка. А это лицевая сторона. Хороший такой длинный ворс, но она очень мягкая. Вот такие я получила бусы в виде жемчуга. Разной величины бусинки. Побольше и поменьше. Друзья, посмотрите, какая красота. А это я выложила вам. Вот такие бусы я сделала на окошко. Потом, конечно, буду вам все оформление показывать. Это шарики для сухого бассейна. Я вам тоже показывала их в своих обзорах. Но сегодня вот в готовом виде сделала одну вот такую длинную двухметровую. Она у меня будет оформлена на окно. И вот такими бусами в виде шариков. Но все покажу вам. Думаю, будет сочетаться очень красиво. Итак, я еще получила на Озоне, заказывала вот такие яркие салфетки, которые будут у меня идти для сервировки стола. Тканевые. Посмотрите, какие яркие, невероятно красивые. И я приобретала, уже показывала на Озоне, вот такие кольца к салфеткам. И сегодня купила вот такие тарелочки. Сейчас покажу одну пару, как она мне будет засервирована. Вот с этой красотой. Очень мне понравилось по качеству. Здесь, конечно, нет еще полного комплекта. Нож, вилка, фужер, салфетка под тарелочкой. Я думаю, что будет смотреться очень красиво и празднично. Салфетку можно свернуть в любом варианте. Посмотрите, как колечко красиво украшает салфетку. Наступил декабрь, не за горами новогодние праздники. Хочется создать очень красивую атмосферу, волшебную, сказочную. И сегодня я принимаюсь декорировать камин. Но прежде чем я начну оформлять, украшать его, мы решили поменять телевизор. Потому что на фоне камина двухметрового, но не так уж хорошо смотрится наш телевизор. Поэтому мы переносим его ребенку в комнату, а вот такое приобретение вешаем на стену.